С 1 сентября в Кыргызстане начал действовать закон об обязательном страховании автотранспорта ОСАГО. По данным госстраховой организации, на сегодняшний день в их компании полис оформили около 300 тысяч автовладельцев. Это примерно 16% от общего числа зарегистрированных машин в стране. Страхование в то же время означает не только сбор средств, да, скажем так, просто собрали деньги и все. Это страхование в первую очередь еще и страховые выплаты. По показателям страховых выплат можно будет сказать, что начиная с 1 января 2025 года по 1 сентября 2025 года государственной страховой организации рассмотрено и выплачено 28 миллионов сомов именно по договорам страхования по 310 случаев. 310 случаев на 28 миллионов сомов. В ГУБДД сообщили, что на сегодняшний день целенаправленные рейды по выявлению водителей, не оформивших полис ОСАГО, не проводятся. Тем не менее, с 1 сентября сотрудники патрульной милиции уже оштрафовали около 4000 водителей за отсутствие полиса. Штраф составляет 3000 сомов. С момента вступления закона в силу сотрудники Управления обеспечения безопасности дорожного движения при выявлении нарушений ПДД составляют протокол и одновременно проверяют наличие у водителя полиса обязательного страхования авто. В случае его отсутствия предусмотрено применение административных мер в виде штрафа в размере, установленном законодательством. Большинство водителей понимают важность оформления ОСАГО. По их словам, введение обязательного страхования является необходимой мерой, которая позволит повысить уровень безопасности на дорогах. Ведь в случае ДТП страховая компания обязана не только возместить ущерб, но и оплатить лечение, а также компенсировать причиненный вред здоровью. Ну, это по закону положено, поэтому сделали страхование в апреле месяце. Я не буду оформлять страховку, пока не получу штраф. Считаю, что она мне не понадобится. Да и финансовых возможностей у меня сейчас нет. Правильно, потому что во время каких-то происшествий ДТП какая-то страховая компания будет нести за это ответственность и будет восстанавливать ущерб. Я думаю, это правильно. Это хорошо в каких случаях? В случае, не дай бог, ДТП. По миру автострахование оно делится на несколько категорий. Ну, в будущем, я думаю, мы тоже придем к этому. Но для начала у нас сейчас идет страхование автомобиля в целом. Отметим, закон об обязательном страховании владельцев автотранспортных средств пытались внедрить в Кыргызстане на протяжении 9 лет. Однако его реализация постоянно откладывалась до текущего года. Юлия Иценко, Бурулсун Джумалиева, Руслан Бароненко, ЛТР, Бишкек.